Приветствуем всех ценителей прекрасного на канале «Фарфор Европы». Когда мы говорим о немецком фарфоре, в голове сразу возникают гиганты: Майсон, КПМ Берлин, Розенталь, Хутченройтер. Но если мы скажем вам, что самые преданные коллекционеры охотятся за именами, которые не так часто звучат в массовых обзорах, сейчас мы откроем настоящую капсулу времени. Мы поговорим о мануфактуре Август Швайк, фабрике, которая создавала не просто посуду, а осязаемую роскошь для европейской буржуазии начала XX века. Те, кто давно с нами, помнят наше прошлое видео о мануфактуре Августа Швайга. Но сейчас к нам приехало нечто грандиозное. Целая коллекция предметов этой редчайшей фабрики. Мы распакуем 3 фантастических чайных трио на изящных ножках, но с абсолютно разной душой. Заглянем под крышку антикварной бонбоньерки и детально рассмотрим коллекционные тарелочки. Сегодня мы проведем настоящее художественное расследование. Разберемся, почему у чашек на ножках совершенно разные, уникальные ручки, и как художники мануфактуры виртуозно играли с яркой палитрой и позолотой. Обещаем, от этой красоты и драматичной истории у вас перехватит дыхание. Поехали! Посмотрите на эту роскошь. Это наше первое чайное трио «Оранжевая роза». Традиционно немецкий букет с розами выполнялся в пастельных розовых тонах, но мастера Август Швайк раскрасили эти пышные бутоны в сочный оранжево-огненный цвет. Это не просто чашка, это концентрированное солнце, которое мгновенно спасает от серого настроения. Но главный восторг – это ее архитектура. Посмотрите на ручку. Здесь она выполнена в виде изящной улитки или сложного скульптурного завитка. Настоящий гимн эпохи позднего ар-деко. Очень редкая форма. Шедевр сложнейшего шликерного литья в разъемные гипсовые формы, характерный именно для 20-30-х годов XX века. Посмотрите, как идеально сглажены внутренние грани этих сквозных отверстий. Создать такую форму, чтобы хрупкий необожженный фарфор не треснул при извлечении – колоссальный технологический вызов для того времени. Завод Швайга довел это до абсолютного автоматизма. Чашку рококо на ножках мастера Августа Швайга снабдили 4 изящными ножками. Это придает предмету невероятную устойчивость и особый породистый силуэт. Борта тарелок украшены рельефными веерами и фестонами, а волнообразный край покрыт золотом. Обратите внимание, как золото дублируется на ножках и маленькими мазками на теле чашки. Роскошная парадная вещь, которая буквально ослепляет своей яркостью. И пока вы любуетесь этой роскошью, мы напомним, с чего все начиналось. Конец XIX века. Немецкий город Вайсвассер в Саксонии. Это абсолютная столица стекла. 70% населения работают на огромных стекольных заводах. Магнат Йозеф Швайк умоляет своего племянника Августа пойти в прибыльный стекольный бизнес. Но у молодого Августа своя страсть – фарфор. В 1895 году на деньги дяди он открывает мануфактуру, женится, в семье появляется 5 детей. И свой завод в семье нежно называют «Порцелина». Бизнес процветает, но в 1919 году Август умирает. Управление переходит к сыну Вилли, а в 30-е годы для семьи наступают черные времена. Перед нами второе чайное трио, и посмотрите, как кардинально меняется характер фарфора при сохранении формы на 4 ножках.
Палитра этого трио – сочные, глубокие ягодные цвета. В центре букета распускается яркая розовая роза, окруженная благородными оттенками голубого и фиолетового, которые безупречно оттенены теплой охристой гаммой полевых цветов. Но главное внимание на детали формы. Посмотрите на ручку чашки. Вместо скульптурного завитка улитки, который мы видели на оранжевой розе, здесь появляется знаменитая геометричная ручка со сквозным окошком-решеточкой. Это визитная карточка стиля ар-деко в исполнении мануфактуры Швайк. Это сложнейшее фабричное литье в разъемные гипсовые формы, выполненное с ювелирной точностью. А теперь посмотрите на тарелки этого трио. Бортик украшен рельефной плетенкой. Ритмичные дугообразные стежки по всему канту, богато подчеркнутые золотом. Кажется, будто край тарелки вручную прошили драгоценной нитью. Эта смена дизайна от пышного романтизма к строгой графике совпала с переломными временами для фабрики в 1920-30 годах. Сын Августа, Вилли Швайк, активно искал новые формы, которые сочетали бы в себе традиционную роскошь и веяние новой предвоенной эпохи. Но на одном трио с ягодным букетом сокровища из этой серии не заканчиваются. Десертная тарелочка и вот эти два потрясающих одиночных блюдца. Для нас здесь кроется невероятное открытие. Всмотритесь в центральные медальоны этих блюдец. Рисунок здесь непривычно крупный, плотный и детальный для обычного чайного блюдца. Пышная розовая роза буквально царствует вокруг фиолетовых анютиных глазок, незабудок и охристых бутонов. В сочетании со сложнейшим рельефом, где строгая шахматная плетенка чередуется с гладкими секторами и золотыми завитками-рокайлями, эти блюдца выглядят как самостоятельные полноценные розеточные тарелочки. В межвоенной Европе 30-х годов в таких предметах подавали изысканные десерты, конфитюры или ягодные муссы к парадному столу. Появление сразу 3 одиночных предметов из одной серии, тарелки и 2 блюдец, это бесценный подарок для коллекционера. Это живые осколки богатого, большого, парадного сервиза мануфактуры Август Швайк. Иметь такую мини-коллекцию в своей витрине – это истинное удовольствие и гордость для любого ценителя старинного фарфора. А теперь переходим к редчайшим малым формам, которые так любят коллекционеры. Давайте присмотримся к декору этой бонбоньерки. Это стилизованный крупный анимон или ветреница в смелой графичной манере позднего ар-деко 1930-х годов. Посмотрите на эту характерную сердцевину. Четкая серо-черная пуговка, окруженная ободком из тычинок, сочные округлые лепестки с радиальными прожилками и крупные трилистники. Оранжево-огненная коралловая палитра – это чистый авангард межвоенной Европы. Всмотритесь в архитектуру предмета. Вместо 4 ножек, которые мы видели у чашек, эта шкатулка опирается на роскошное фигурное основание в виде волнистой юбочки. Настоящая скульптурная пластика. Купольная крышка украшена деликатным рельефом, поверх которого мастера нанесли роскошные золотые сетки-решетки. Кант крышки и хватка-цветок богато увенчаны золотом. И если мы перевернем эту красоту, на донышке фигурного постамента мы увидим то самое клеймо, которое заставляет нас вспомнить о трагическом финале мануфактуры. Семья Швайк были евреями. В 1930-е годы нацисты
показательно разгромили их фабрику и дом. В марте 1939 года вдову Августа Швайга, Регину, вынуждают продать любимую порцелину за бесценок. Деньги у нее отобрали, а саму женщину отправили в концлагерь. Она умерла в вагоне поезда по пути в лагерь смерти. Фабрика позже сменила клеймо на Вайсвассер, и эта бонбоньерка – один из последних памятников утерянной роскоши Великой династии. И, наконец, наше третье чайное трио – великолепный, радостный, яркий ситчик. Посмотрите, как одна и та же форма может звучать совершенно по-разному. Ручка здесь точно такая же, как у нашего ягодного букета, с геометричным прорезным окошком-решеточкой и изящной петелькой сверху, а сама чашка гордо стоит на 4 ножках. Но характер декора меняется кардинально. Вместо больших академических букетов фарфор усыпан россыпью мелких звенящих красок. Всмотритесь в эту палитру. Сочные огненно-красные, васильково-синие и золотисто-желтые цветы, переплетенные тонкими графичными серыми веточками. Рисунок нанесен не только снаружи, но и кокетливо заходит на внутренний ободок чашки. А на десертной тарелке 3 миниатюрных букета расположились прямо по центру, создавая идеальный визуальный баланс. Борта блюдца и тарелки украшены фирменным рельефным тиснением плетенка, имитирующим дорогую корзину. Посмотрите, как щедро положено золото по волнообразному фестончатому краю. Из-за изгибов рельефа оно вспыхивает и играет в лучах света. Золотом также акцентированы ножки и прорези на ручке. Это трио транслирует эстетику роскошного загородного поместья, залитого солнцем. А теперь кульминация нашего расследования, самый важный и долгожданный блок для всех знатоков. Давайте перевернем эти предметы. В нашей сегодняшней посылке приехали 2 разных типа оригинальных подглазурных клейма мануфактуры Август Швайг. Они наглядно показывают, как менялась фабрика. Посмотрите на донышко трио ситчик оранжевой розы и нашей бонбоньерки. Здесь красуется лаконичный ранний знак, высокая корона и переплетенные буквы S и A. Это период рубежа 1920-30-х годов, время, когда фабрика штурмовала европейские рынки с первыми формами ар-деко. А теперь посмотрите на оборот тарелки трио ягодный букет. Это более позднее, полное парадное клеймо мануфактуры 1930-х годов. Здесь уже четко прописано имя основателя – Швайг. В центре сияет та же корона и монограмма, а внизу гордо нанесено название города Вайсвассер. Это клеймо ставилось вплоть до конца 1938 года. Именно оно ставит финальную точку в нашем обзоре. Перед нами не просто случайные вещи, а великолепный срез наследия легендарной порцелины в ее лучшие, сытые, мирные годы. Это подлинные памятники утерянной роскоши, которые чудом дошли до нас в идеальном коллекционном состоянии. Перед нами предметы из одной и той же роскошной серии «Ягодный букет», но посмотрите их паспорта. Одиночная десертная тарелка и 2 розеточных блюдца с ранним подглазурным клеймом рубежа 1920-30-х годов. Лаконичная высокая корона и переплетенная монограмма из букв S и A. Фабрика выпускала
этот великолепный ягодный декор с розами, тюльпанами и золотыми ракайлями годами. Люди настолько любили этот узор, что владели, берегли и постепенно докупали новые предметы в сервиз. Это подлинный довоенный швайк в музейной сохранности, уцелевший в катастрофах XX века. Фабрики давно нет, ее цеха снесли, но эта сияющая золотом история сегодня жила на нашем канале. И во всей этой истории есть один самый главный нюанс. Несмотря на то, что, казалось бы, фабрика Август Швайк выпускала фарфор с этими любимыми декорами на протяжении долгих лет, найти его на современных европейских барахолках или антикварных маркетах задача невероятно сложная, почти невыполнимая. Все эти сокровища, которые вы видите сегодня на нашем столе, не приехали из одного благополучного дома. Они бережно, по крупицам, собирались с нами из совершенно разных мест, из разных уголков и городов Европы. Надо сказать честно, искать и выслеживать подлинный довоенный фарфор Августа Швайга в такой музейной сохранности можно годами. И то, что сегодня эта капсула времени во всем своем блеске представлена на нашем канале, это настоящее коллекционерское чудо. А какое из трех трио сегодня заставило ваше сердце биться чаще? Огненная роза с редкой ручкой-улиткой, сочный ягодный букет или пасторальный звенящий ситчик? А может, вас покорила бонбоньерка с анимонами? Напишите в комментариях. Нам очень интересно ваше мнение. Обязательно подписывайтесь на канал Фарфор Европы, ставьте лайк этому видео и жмите на колокольчик. Заходите к нам в Телеграм, все подробности там. Прямая ссылка в описании под роликом. Делитесь этим видео с друзьями-коллекционерами. Помогайте нашему каналу расти. Окружайте себя вещами с большой историей и душой. До встречи в новых выпусках. Пока!